Громадные заслуги принадлежат Каныш Имантаевичу Сатпаеву в области организации науки в Казахстане. На протяжении многих лет он являлся президентом Академии наук Казахской Республики и создал крупный научный центр, содействовал развитию многих отраслей науки. Каныш Имантаевич Сатпаев играл большую роль и в развитии организации всей науки в нашей стране. Он был на протяжении многих лет членом президиума Академии наук Советского Союза. Ему была свойственна глубокая вера в жизнь, в силы нашей Родины, в правоту наших идей, в победу коммунизма. Альтруисты, каким был Каныш Имантаевич, ничего от людей не требуют, они им помогают. Жесткие требования Каныш Сатпаев применял исключительно к себе. То были требования служить науке и людям, родной степи. Такой человек не мог служить себе, поскольку его душевный свет не частный фонарик, это свет мировой, небесный. О чем тогда не думай. Значит, Каныш должен по природе своей служить всем, а про себя он забывал. И украшенный многими регалиями и званиями, Каныш Имантаевич оставался простым и задушевным, приветливым. В Алмату были эвакуированы в годы войны прекрасные, замечательные советские ученые. Приехал даже президент Академии наук Владимир Комаров. Конечно, они опирались в своей работе на председателя филиала Сатпаева. И вопрос об организации Академии, он был решен практически уже в 1946 году, когда 1 июня открыли Академию. Ну, конечно, разумеется, Каныш Имантаевич был избран первым президентом Академии наук единогласно. И с небольшим перерывом до последних дней жизни он руководил организацией науки в Казахстане. То есть он, его сподвижники, соратники, ученики, они построили науку в Казахстане как систему. В мире немного стран, около 20, которые имеют право иметь науку как систему. Для нас система, она строилась кластерным методом. Скажу почему. Кластером были огромные природные богатства Казахстана. Ну и относительно развитые все-таки кадры научные были в Казахстане. Прежде всего за счет приезжих больших ученых из Москвы, Ленинграда, Харькова, Киева. Из Беларуси было много ученых. Я свое выступление в этой связи хотел посвятить тому опыту, который мы накопили в условиях работы в советском Казахстане. К науке приобщены представители всех социалистических наций, населяющих территорию нашей необъятной Родины. Сравнительно недавно, всего 4 десятилетия тому назад, Казахстан представлял одну из самых отсталых окраин царской России, где грамотность превышала 1,5%. И вот за каких 4 десятилетия Казахстан стал неузнаваемым, он стал краем мощной индустрии, покоренной безбрежной целины, краем цветущей науки и культуры. В 27 вузах Казахстана готовятся сейчас специалисты по многим отраслям народного хозяйства и культуры. А в институтах Академии наук Казахстана разрабатывается почти проблем всех основных отраслей науки. Я думаю, что теперь, если вас на улице встретят и покажут портрет, как вы видите, наверное, сами часто показывают, кто это? Сатпаева, Абаева, Ауэза, Жубанова. Многие не знают. Один говорит бизнесмен, другой говорит батыр, третий. Но я думаю, что после того, что университет сделал великое дело, что читают первокурсникам хотя бы небольшой курс сатпаеведения, это говорит о том, что вы будете знать о великом человеке. Я совершенно авторитетна, и вы сами знаете, и на фактах вам не один говорил. Это символ Казахстана, это бренд, как сейчас Казахстана. Это человек, через которого о Казахстане узнали в мире
в Советском Союзе знали. Но то, что Казахстан его знал, любит и почитает до сегодняшнего дня, это вы знаете по себе. Даже если вы войдете в интернет и напишите слово «Сатпаев Каныш Имантаевич», вы увидите, сколько и кто о нем пишет и говорит. Заметим о наших днях. У нас ведь и реклама приучает к самолюбованию. Ты этого заслуживаешь, ты самая лучшая, будь круче всех. Что сказал бы он о сетевом маркетинге, о посредничестве и перепродажах в торговле, а главное, о разделенности общества на эгоистические атомы? В наши меркантильные дни нашел бы он целинародное дело, нашел бы, и при этом снова внушил бы многим веру в себя и в общество. Бывают люди с какими-то закоулками в душе. Такой сам от себя что-то прячет. У него там подвалы, чуланы, где он со своей совестью торгуется и заключает сделки. А есть люди, у которых просторное внутреннее пространство залито ярким светом, не допускающим хитростей и утаек. Таким ясным был человек по имени Каныш Имантаевич Сатпаев. Вот у меня в руках воспоминания академика нашей академии Балмуханова, первого радиолога, онколога, который лечил, которому выпала как честь обнаружить заболевание у Каныша Имантаевича. Он по просьбе его стал его лечащим врачом. Он написал воспоминания, которые, кстати, даже до сих пор не опубликованы. Речь идет о том, что Каныш Имантаевич, учитывая его заболевание, по просьбе министра здравоохранения СССР, правительство разрешило поехать в любую страну Европы на лечение в сопровождении лечащего врача. Это уникальный случай, когда страна разрешила и брала на себя все такие большие расходы. Каныш Имантаевич подумал, услышав это, зная, каких трудов стоило это министру здравоохранения СССР, он говорит, разговаривая с Аим Балуановичем, говорит: вот я поеду в Англию или в Швецию, чтобы лечиться в лучших больницах этих развитых стран. Допустим, что я вылечусь. А что подумают те, которым недоступна не только Англия, но и Москва, и даже Алмата? Я не могу выделяться из своего народа. Я ему служу, я тружусь, чтобы моему народу жилось лучше, чтобы он был богаче. Таковы были рассуждения Каныша Имантаевича. И дальше Аим Балуанович добавляет: за годы общения с Сатпаевым у меня сложилось, как и у многих, глубокое убеждение в том, что народ и служение народу для него не являлось абстрактным понятием, а представляло его сущность, основу его жизни, его кредо. Для Каныша Имантаевича личная жизнь, личные интересы не существовали в отрыве от своего народа. Людей разъединяют деньги, а соединяет забота о всеобщем благе и мораль. Так он понимал основы гражданства, и сегодня мы на своем горьком примере видим его правоту. Для него мир не льстивое зеркало, не подиум, не кормушка. Это рабочее место. И если хоть половина из нас придерживалась бы такого же взгляда, жизнь стала бы лучше. В конце 20-х годов, когда голодные годы захватили и Баянаул, и Омск, рядом с Омском как раз проживали родственники Каныша Имантаевича. И вот в одну из поездок он в Карсакпай вернулся, вместе с ним буквально больше десятка маленьких ребят. Это были не только родственники, а и, в общем, как говорится, маленькие казахские ребятишки. Они приехали, их надо было как-то приобщить к учебе, их надо было одеть, обуть и прежде всего накормить. Бабушка наша, она вспоминает, что всех этих детишек Каныш Имантаевич привез, буквально Таисия Алексеевна руки у нее опустили. Как же всех их накормить да обуть? И когда Таисия Алексеевна, увидев в той нищете, в которой они жили, этих бедненьких, оборванных, голодных, истощенных молодых людей,
Она заплакала, но ее мама, очень мудрая женщина, она сказала: дети не виноваты, ты выходила за казаха, ты знала и знаешь их обычаи. Бабушка Фелицат Васильевна сказала зятю: поезжай побыстрее в поселок, возьми штуку сица, называется это, вот, сколько уж там метров сица, я не помню, много, порядком. И надо их одеть, обуть детей, вези, а я их пока буду мыть да купать. Вот такая история. Но она почему-то трогатель только это вспоминается, я уж не знаю. Вот интересный факт есть, что ему прислали как президенту письмо, что женщины в одном районе перенашивают детей. Вместо 9 месяцев они носят 10-11. Другой бы человек, занятой, президент Академии, ну, мало ли что. Он посылает туда экспедицию. Едут люди, исследуют воду, почву, растения и находят, что это связано с тем, что содержание одного из элементов там больше, чем по норме. Представляете, на любое вот такое обращение народа он реагирует, и реагирует не словами утешения и там обнадеживания, а реагирует конкретными делами. Таких примеров было привести очень много. Например, те студенты приезжали учиться, которые в Алмату уже, когда Каныш Имантаевич был президентом Академии наук, он отправлял их к своей дочери, скажем, к нам домой, к моей маме, к отцу, к моему Ханикею Жарамгамбету, чтобы они какое-то время пожили у нас во время учебы. Или, например, в доме Каныша Имантаевича прям воспитывался до самого ухода на фронт Кемаль Акишевич Акишев. Это замечательный археолог, профессор археологии, один из тех, кто открывал Золотого человека и описывал прежде всего его как ученый. И этот знаменитый археолог, он был племянником Каныша Имантаевича Сатпаева. Ну, надо было студентов учить, не для всех общежитий находилось, скажем, 50-е годы. И всех принимали мы здесь. Каныш Имантаевич говорил: почему они приезжают сюда? Потому что мы здесь есть. Мы не от того, что мы живем в столице или нами можно гордиться, а от того, что мы здесь живем, чем-то можем им помочь. То есть Каныш Имантаевич, мама вспоминает, давала ей всегда такие вот советы. Надо стараться всегда помогать людям. Если можешь деньгами, советом, что ты можешь сделать, сделай, но не нарушай закона. То есть не иди на какие-то подлоги или там на экзаменах, чтобы ему поставили отметку повыше, но старайтесь помогать людям. Первый казахский профессиональный горный инженер-геолог. Он мог бы в свою профессию потянуть и дочерей, потом на его примере учиться. Моя мама, например, она врач. Она доктор медицинских наук, профессор Ханиса Каныш Сатпаева. Мейс Канышина Сатпаева, она доктор геолого-минералогических наук. Средняя дочь Шамшия Бану Канышевна Сатпаева, покойная, она доктор филологических наук и академик нашей Академии наук национальной, покойная тоже. Марияша, покойная, моя самая младшая, любимая тетка, она всего на 6 лет меня старше была, 42-го года рождения. Она в консерватории ушла из жизни, была студенткой 4-го курса. То есть, видите, одна пошла в музыку, другая в медицину, третья в филологию. Одна из дочерей таки пошла по стопам отца и матери, геологом стала. Он ни на кого никогда не давил. Он понимал, человек как-то себя все равно в этой жизни проявит.